Многие автомобилисты теряют настроение и любовь к жизни из-за того, что при включении какой-то одной из передач они слышат характерный металлический стук. Допустим, захотел человек включить вторую передачу, выжал сцепление, и в момент переключения он слышит звук бабах. В чем может быть причина? А причина может скрываться в синхронизаторе, который либо изношен, либо лопнул. Как это проявляется? Перед вами вторичный вал коробки передач. Шестерня первой передачи, шестерня второй. Муфта переключения. Между ними вот синхронизатор установлен и вот. Смотрите. Допустим, хочу я включить вторую передачу и слышу стук. Вот вращается свободно моя шестерня, и в этот момент я хочу переключиться и ее заблокировать. Я включаю передачу. И задача синхронизатора замедлить вращение вот этой шестерни второй передачи, чтобы не было никаких лишних стуков, и чтобы передача хорошо включилась. Если все исправно, раз, и все тихо, спокойно. Но если синхронизатор лопнул, либо изношен, он уже не может замедлить скорость вот этой шестерни, чтобы бесшумно к ней зацепиться. Поэтому вы слышите стук. Поэтому, ребята, если вы столкнулись с такой проблемой, то готовьтесь снимать коробку передач и менять синхронизаторы, потому что дела не будет.